А я очень хорошо помню, потому что как раз 2-3 дня были на несколько дней нет, дорогой. Так что это просто суеверные, стараются никаких оснований. Я понимаю, почему они это стараются. Потому что она считает, что ей надо с ковром стекать А мы пошли Заболели на свинка, Бабуля позвала дядю. Мама, я сборники заболели. У нас заболели родители в семье. Ну кого же есть? Когда я откапываю кожу, от художника. Мася, я вообще не разрешала, уже сказала, пора. Я снимаю видео, мама. Нет, Кость, все, конец уже, клади на зарядку. Костя, Кость. Заболели. Я вторая. Рада и свинья. Неудержанная прививку, а наконец-то заболели. А, тебя тоже гоняли. Бабуля, она там, бабуля, оказалась на прививке, рассказывал всякое. И он откатался в свинюшки. А Чак ходит победить болезнь. Чак, он пошел к бисторы для кашля, и он продолжал новую историю. Ну что, не получилось? Так, Радик, у тебя болезнь. У тебя не свиньи, у тебя болезнь. Ничего, кто пойдет вместе смотреть микробы? Не знаю. Давай Калин компот. Спасибо, что зашла. Лука. И погибни супика. Все, я здоров. Поражать и как Господь поражает года от художника Петрова.